Мне было 19, ему 24. Моя первая любовь. Встречались почти 2 года. Влюбилась по уши, а он сказал мне после нашей первой ночи: я больше не хочу с тобой встречаться. у меня земля ушла из-под ног, весь мир перевернулся. Слезы покатились градом, и тут любимый достает кольцо из-под подушки и говорит: Не хочу с тобой встречаться, хочу, чтобы ты была только моей. через 5 лет я сказала, что в моей жизни появился другой, что я люблю его больше всех на свете. Муж остолбенел, ни слова не мог сказать, с трудом